Приглашаю вас на сцену. Устал я. О. Привет. У вас водички не найдется. Я, ну, посмотрю. Ой, подождите. Сейчас, минутку. Ой. Есть. У меня сюда, все хорошо. Ой. Какая вкусненькая водичка. Вам этого не передать. Как ваши дела? Фу, рассказывайте. Ну что, давайте поздороваемся. Привет. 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 Давай, Педифанчик, Педифанчик. Ах, да ты, как всегда, больно. Привет. Привет. Здрасте, здрасте, Иван Бьючелом. Ой, ну в общем, слушайте. Такая ситуация. Долго бежал, долго бежал. Думал уже помру от обезвоживания. Фу, слава Богу, выжил. А Но ну, знаете, когда занимаешься спортом, когда бегаешь, очень хочется водички. А вы знаете, почему так? Почему нам хочется водички? Вот вы, когда бегаете, почему вам хочется водички? Да, мы бегаем, и нам жарко, мы вот так вот так бегаем, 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 мы занимаемся спортом активно, так присаживаемся, ручки, ножки. Да, мы занимаемся активно. Мы же дети, правильно? Мы гоняем, мы растем, мы развиваемся. Так вот, я с вами сегодня поделюсь одним интересностями. Может, вы их уже знаете, но мы их с вами вспомним. Очень интересные факты о нашем организме. Ведь сегодня мы продолжаем рубрику «Познаем Божье творение с Егоркой». Так что поговорим с вами над очень интересную тему. Смотрите, хочется нам всем водички, да, когда мы побегаем. Почему? Как вы думаете? Мы, уст... ну да, то что мы побегали, мы устали, да, Женя? Жарко. жарко. А что происходит, когда нам жарко? А почему? Ага. То есть нам жарко, мы побегали. А как вы думаете, почему нам хочется водички? Потому что мы потеем. То есть та водичка, которая есть у нас в организме, она куда-то выходит, правильно? Там через подмышки, через раз, другие места она уходит из организма. Почему же хочется пить? Ушла вода. Но наш организм из чего состоит? Помните? Из точно из воды, может из какао, из кока-колы, из чая. А ну, а ну, скажи. Из крови. Из крови. Да, нас наполняет кровь. Но наш с вами организм, попрошу первую картиночку. Так, смотрите, давайте разберемся. А, у вас водичка 70% наполняет, да, так как мы с вами дети. Представляете, 70% в нашем организме это вода, которая наполняет каждую клеточку. Поэтому что важно делать? Важно пить водичку, а еще водичка очень полезна для нашего с вами мозга. Слышите, да, подростки? Это особенно и вас касается. Мозг, да, я думаю, что если не пить воды, то мозг он вообще засохнет. Так что пейте водички и пейте побольше. Ну, я думаю, если уменьшается, то равномерно. Да, если мы не будем с вами пить воды, то это очень критично для нашего организма. Скажите, а когда вы занимаетесь спортом, вы попили водички, вы полные сил. Вы садитесь на велик. Илюха. Да, помрем. А смотри, ты садишься на велик, начинаешь педалить, педалить, да, надо велику крутить крути, крути. А потом, что такое? Не едет велик. Ну вообще не едет. Че велик может не ехать, не? Смотришь, колесо сдутое. Что ты сделаешь с этим колесом? Ну, дуешь, это как? Так дучка колесо. Как вы дуете колесо? Подростки такие, мы их не дуем, мы приедем, нам папа их накачает. Насосом. Насос, да, берем насос и накачали. Хорошо, а где в нашем организме есть насос? Наверное, в пятках. А где? Вот здесь вот. Вот, вот, вот тут нас, вот насос у нас, да? Где у нас насос? Или может здесь? Да, это наше сердце. Смотрите, как он у вас здесь есть. Экранчик можете смотреть. Представляете, насос, который однажды Господь завел при нашем рождении. И знаете, качает кровь. Да, представляете, что наше сердце бьется около 100 тысяч раз в день. Представляете, сто тысяч раз это очень много. И перекачивает. Как думаете, сколько литров крови? Оно ж качает кровь гоняет по венам. Сколько? Три раза. Ой, три литра, пять литров. Литр вы знаете. Ну, бутылка кока-колы два литра. Сколько таких бутылок? Три с половиной тысячи. О таких бутылок кока-колы двухлитровых то есть семь с половиной тысяч литров перекачивает наше сердечко за день ваши сердечки представляете это очень много но и это удивляет э, попрошу следующую картиночку ага да еще бассейн забыл вам рассказать э, про бассейн э, минуточку есть вода да, в бассейне есть вода. Но есть еще один интересный факт. Да. Семь с половиной тысяч литров – это примерно как два вот таких вот, смотрите, больших бассейна. Представляете? Это очень много. А знаете ли вы, что хотя наши кости, они кажутся хрупкими, достаточно упасть, да, и сломать нашу косточку, руку сломать, ногу сломать, они являются очень прочными на самом деле. Крепче стали. А знаете, какая самая крепкая... Можем дальше. О, видите, это кости человека. А так мы выглядим полностью без ничего. Без наших органов, без шкуры, без мышц и без всего остального. Это наши кости. А как думаете, какая самая крепкая косточка в этом организме? Вот у вас какая? Череп? Ой, ну не знаю. Вот у баранов точно самая крепкая кость это череп. Они разбегаются по бам бабам, бабам лбами, да? А как думаете, у нас какая самая крепкая? Давайте следующий слайд. Что это за кость? Бедренная кость. Да. Она... А какая кость? Ведра? Чего, какая кость? Кость ведро не знаю. Но самая крепкая у нас бедренная косточка. Она может выдерживать напряжение до двух тонн, если ее нагрузить. А знаете, что наши кости могут быть настолько же прочными, как бетон. Представляете, бетон. Это очень прочный материал. При этом они в несколько раз легче. А теперь к вам вопрос. Какой в нашем... Ой, да ладно, не возмущайтесь там. Какой самый большой орган в нашем теле? Так, на, на, на мой нос не смотрите. Как вы думаете? Самый большой орган в нашем теле? Да, откуда ты знаешь? Правильно, это наша кожа, ребятки. Хоть мы просто можем думать о нашей коже, что наша кожа это такая вот защитная оболочка, нет, что такое, не но в нашем организме, но наша кожа, она является органом. Кстати, вот так вот мы бы выглядели без этого замечательного органа. Не совсем привлекательно, а я бы не хотел так выглядеть, без лучшая кожа будет нам. Да. Если бы мы развернули нашу кожу, вот взяли с нас ее, просто сняли и сделали из нее ковер, да, как а вы думаете, насколько большой он ца, бы был? Все да, со всей наши мязи. Если бы мы развернули нашу кожу как ковер, то наша кожа была бы в диаметре, ну скажем так, не по площади, 2 квадратных метра. Представляете? Это сколько? Раз, два, ну где-то немножко было бы нашей кожицы на коврик хватило. А знаете ли вы, что каждый день вы теряете свою кожу? Вот вы, например, знали, молодежь? Откуда вы знали? Кто вам об этом сказал? А мы теряем кожу каждый день. А еще кто еще теряет кожу? Какие животные? Ну, ящерицы и хвосты теряют. А я думаю, змеи. Я думаю, что немножко все облазят. Да, меняют кожу. Так и мы Потому что постоянно наши клеточки обновляются, старые клеточки отпадают. И, о, еще одна интересность. За год ты сбрасываешь около 4 килограммов старой кожи. Представляете? За год около 4 килограммов старых вот этих уже ненужных клеточек. А знаете, что такое генератор? Что такое генератор? Надо уже больше к вам, молодежь, вопрос. М -м -м. Молодец. Где Люба? Так, где Люба? Люби респект. А, молодец. Дочь все знает. Да, уважуха. Да, генератор это такое вещество, которое производит электричество. А как вы думаете, в нашем теле есть такой маленький генератор? Я вам под, дам подсказочку. Он и есть. А что это за такой орган? Серце. Сердце. Сердце – это насос. Вон он на работает так. Пробкой. Нервы? Нет, не нервы. Это мозг, да? Это мозги, наши умные мозги. Каждый раз, когда мы о чем-то с вами думаем, э, в нашей голове возникают такие маленькие электрические импульсы, которые передают информацию остальным нашим органам как они такие, вспышечки по всему мозгу. М? Как интересно. И если бы можно было подключить наш мозг к маленькой лампочке, то этого было бы достаточно, чтобы она светилась. Представляете? Нет электричества дома, а вы раз – подключили, и у вас уже светит лампочка в доме. Но это очень интересно. А, хорошо. О, дальше вообще интересные факты. Видите, я мало воды пью, мне приходится подсматривать шпаргалки. А, а знаете ли вы, какой один из самых активных органов в нашем теле? Вы знаете? Язык. О, ну в кого-то точно язык. Это правда. Тут нельзя не язык. Но это глаз. Это глаз. Почему это глаз? Как ты думаешь, Вадимчик? Почему это самый активный орган у тебя? Да. Да. А знаете, бывает так, как... что ты на Что ты клипаешь ту своим очами? Что ты клипаешь? Потому что мы постоянно работаем нашими глазками. Потому что мы моргаем, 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 моргаем. И мы моргаем около 15-20 раз в минуту, а в итоге за день около 20 Тысяч раз кто-нибудь из вас считал, кстати? Женя, ты считал, сколько раз ты моргаешь? Не читал. Давай договоримся, будешь завтра считать. Хорошо? С самого утра. Проснешься и начнешь считать. Вечером мне позвонит папа и скажет, сколько ты проморгал. Угу, договорились. Хорошо, 20 тысяч раз. А если бы мы с вами не моргали, как вы думаете, что было бы? Мы не моргаем, а давайте вот так вот глазки откроем, Вы, будем держать. Наши да, вон им засохли. Они были бы очень уязвимыми. Мы просто потом закрыли глаза, у нас бы очень глаза резали. Это очень неприятно. О, ребята, еще один интересный, уникальный факт. Что есть в нашем теле такого, с помощью чего нас можно идентифицировать? кто-то показывает. <свист> наши пальчики. Да, это наши пальчики. Почему? Господь. Мы не, Мы не тримаем. но это да, это хороший инструмент. Тримачка такая. Ухвыт. Чок, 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 все можно хватать. А еще Господь каждому дал особые. Такие вот видите, здесь такие линии популярные Они у каждого особенные текстура у каждого своя. Но есть еще одна интересность. В нашем теле есть еще таки один предмет, по которому нас можно идентифицировать. Который от, у каждого... У каждого он... Кто? Волосы. Что ты говоришь? не, не. ДНК. Ну, ДНК это да, но чтобы ДНК, надо вот анализы сдавать. Вот так вот сразу взять и определить. Сетчатка глаза тоже, но не то. Но голос, голос. Волос. Сетчатки, Хорошо, да. Я думаю, больше это будет, э, приведу вам такой вот пример, больше это как бы для вас знакомо. Для да не для врачей. Мы с вами идем в ужон. Кто подался на карту побыту? Да, я думаю, все подавали. Мы идем обычно пальчик, чак-чак-чак. А представьте себе, что когда вам говорят, а ну подтверди свою личность. А ты стоишь такой, или приложим до язык. Раз, и нас идентифицировали. Это еще один предмет, по которому нас могут идентифицировать. Потому что у каждого свой язычок. Представляете? У каждого на языке свой отпечаток. И нет ни одного, который бы повторялся. Интересная штука. Поэтому если мы полежим с вами конфетку, л -л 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 -л, полежим, оставим там свои отпечатки, это может быть уликой. Пальцы, да, конечно. Поэтому вот такими вот удивительными нас создал Господь. Поэтому пьем больше водички и благодарим Господа за те уникальности и удивительности, с которыми Он нас создал. Давайте молиться. Хочешь помолиться? Давай. Давайте, вдвоем помолитесь. Дякую за этот сегодняшний урок, Дякую, что мы пришли, отведим. Аминь. Боже, дякую, что мы пришли, отведим. Дякую, Ю. Поможешь, чтобы заканчивалась война в Украине. Аминь. А такие прям дорослые молитвы. Любящий наш Господь, я хочу поблагодарить Тебя. Боже, однажды псалмопевец сказал, я славлю Тебя, потому что я дивно устроен. Действительно, Господи, мы очень дивно устроены. И наш, каждая наша клеточка, она Тебя славит, Господи. Мы прекрасны. Благодарю Тебя за Твою любовь. Благослови заботиться о своем организме. И быть, Боже, благословением для всех окружающих нас людей. Аминь. Все, спасибо вам. Стишки, стишки. Кто учил?

Правда твоя правда вічна, а закон твій то істина. Блаженний блаженний кожен, хто, хто боїться Господа, хто, хто ходить путями Його. Кожен хто вірує в нього, не буде засоромлений. Але як написано, чого кони бачили вухо не чули, що на серці людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять його. То що будемо залишитися в грісті, щоб немножилась благодать зовсім ні, ми що померли для гріха. Адже всі зрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаті через викоплення, що в Ісусі Христі. Амінь.